Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова. Я рада вітати сьогоднішнього співрозмовника, полковника збройних сил України, льотчика, інструктора та військового аналітика Романа Світана, Романа Григоровича. щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити. Бажаю всім здоров'я! Навзаєм Роман Григорович. Говоримо про інтерв'ю колишнього головкома Валерія Залужного. Він розповів про напружені відносини із верховним головнокомандувачем, Заявив про певні конфлікти. Зокрема, згадав обшуки служби безпеки України у командному пункті. Щоправда, СБУ потім пояснили, сказали, що як ніяких обшуків не було, і якби все це ви ви, ви, ви з'ясували залужний, так і з малюком. Крім того, у цьому інтерв'ю головком розповідає, що провал контрнаступу 2023 року відбув через недостатнє фінансування, а також розпорушення сил по іншим. Фронтам, ми пам'ятаємо тут Бахмут і е, повідомляється, що в офісі президента. Просили головкома відмовитися від слів щодо контрнаступу? Каже про це Гончаренко, але Залужний сказав, що ні. На ваш погляд, те, що він вийшов і публічно вперше почав про це говорити, чи свідчить що це, що якби ну, кримінальне якесь переслідування можливо загрожує колишньому головкому, і намагаються на нього якимось чином там повісити всі хвости? Скоріше, це зв'язано все таки з тими ж діями, які були в 22-му році. по капитуляции, по сдаче Украины. Ну, 22-й год, март месяц. Т Тогда Рахами на площадке, которую создали Абрамович и Беннетт, премьер министр Израиля, израильская тема. То есть это израильская мешкуха-сионисты, которые за счет Украины пытаются рехнуть свои вопросы на Ближнем Востоке. Вот вы же видите, что произошло на последних переговорах. Они даже соединили это вообще вместе украинскую тематику и ближневосточную, иранско-израильскую тематику. Да, и ну, они даже уже не пытаются это скрывать, так сказать. Это сионская тема, сионистская тема, которая пытается просто завершить начатое, называется, в 2022 году. Так вот, в 2022 году капитулировать и сдать Украину не дал заложный украинской армии украинский народ под, под руководством генерала Победы. Мы не просто так тогда об этом говорили, потому, естественно, сейчас понимаешь, что сейчас те же процессы происходят, как и в втором году, генерал нашел в себе силы или там возможности, по крайней мере, опять начать противодействовать вот этой капитуляции, показывая who is who и так далее, то есть там дальше сами продолжать. То есть правильно, правильно раскладывает по позициям, и, скорее всего, это не последняя публикация залужного на эту тему, на, на тему капитулянскую, так называемую. То есть и возможность, почему было собрано, допустим, как, как минимум стартово на начало в широкомасштабной войны, пока, по крайней мере, было собрано все воедино. и Давление на залужного, когда оно началось, как оно происходило, и во что оно вылилось в конце концов. Потому что давление на залужного вылилось в то, что наступательную операцию 23 года вооруженные силы Украины не довели до конца. И вот здесь надо разложить это все по полочкам. Почему не довели до конца? Да потому что политическому руководству она была невыгодна, чтобы в победил российскую армию. Во-первых, с двух позиций. Первое, это, естественно, рейтинг поднялся выше крыши. А второе, россия, россиянцы бы развалились. Потому что выход на Азовское побережье, перерезание сухопутного коридора, это российской, как минимум, крымской группировки была бы смерть однозначно. Естественно, так как Крым и Донбасс были сданы практически всей этой сионистской, шекельманской группировка еще в 22 году в Стамбуле, они сделали все возможное, чтобы этого не произошло, чтобы не дать Залужному выйти на Азовское побережье. Ну а дальше давление, естественно, было и с помощью службы безопасности, которую начал на которой начал управлять генерал Малюк на тот момент, но он не управлял всей службой. То есть пока был Баканов, туда позасовывали массадовцы и ФСБшники, но ну, отгоняли же там Баканова вместе с его замом. ФСБшники, то есть своих, естественно, канцелярские крысы засунули. Мы с вами сколько лет обозначали влияние офиса, под мемом «канцелярские крысы». Мы не просто так говорили, просто мы могли это говорить, мы же аналитики в этом смысле, как-то в информационном потоке и обозреватели могли это говорить, заложные об этом говорили. Так вот, канцелярские крысы тоже своих крысят в службу безопасности Малюка, тогда еще не Малюка, тогда еще в всунули. Естественно, Малюк, когда пришел на управление процессом, он за всем этим уследить однозначно не мог, так как они выполняли определенные задачи исходя из своих возможностей, обязанностей, не давая, допустим, информацию наверх. А как только возник вопрос о том, что СБУшники, силовая группа СБУ, э, так, так сказать, зашла к Залужному, пытаясь надавить, по крайней мере, информационно, естественно, Залужный позвонил Малюку, они в три секунды все вопросы решили, Малюк, естественно, остановил это движение. А потом, я так думаю, Малюка зная, я думаю, разобрался со всей этой темой, связанной, кто там сгенерировал это, это дело. Чистили же тогда контрики Малюка, зачищали спецслужбы, там то только перья, а, То есть и убрали, и масадовцы убрали всю эту шекельманскую братью. И, естественно, влияние это той же Москвы ФСБшников повыковыривали, хотя долго пришлось работать. И как-то противодействовали, в том числе, этим всем крысам канцелярским, как могли. Почему? Потому что, ну, потому что влияние было конкретное на президентскую ветку власти. Там сложно было, так сказать, сильно противодействовать. Но, тем не менее, а служба сейчас на данный момент, это, можно сказать, такой ограненный алмаз у нас в Украине, который действительно выполняет определенные задачи и довольно-таки успешно. Причем последние действия СБУ, за последнюю неделю полторы об этом показывали. То есть даже, даже смена руководителя, допустим, того же Мулюка на Хмару, на деятельность целой пирамиды службы безопасности, зачищенной Мулюком, уже практически не сказалось. Они восстановили свою работу и дальше продолжают удары по российским тылам. Потому Залужный, естественно, начал это все показывать на данный момент. И давление со стороны канцелярских крыс, и основного, так сказать, фигуранта этого, сейчас это Козы, Козырь или Бабаевич, тогда это мы как-то обозначали, это как крысиный король какой-то, опять же, это может быть не Ермак, еще раз повторюсь. За Ермаком может стоять какое-нибудь чудо, типа очередного Пинчука или там Левочкина или еще какого-нибудь черта с израильским паспортом в кармане, который, в принципе, мог руководить этими процессами. Это надо разбираться, опять же, кому разбираться? Следователям. Это мы с вами, как аналитики, можем предположить такие, такие или такие, так, такое управление. Разбираться должны следователи, то есть кто управлял процессом, кто ставил задачу давить на залужного и так далее. 23-й год, когда началась операция по пересечению сухопутного коридора. Ну, она, она также была растянута, аж было понятно, когда Сырский побежал практически забрав чуть ли не половину сосредоточенных сил, средств побежал освобождать Бахмут на, на тот момент. Мы же это видели, как подсветка была Сырского тогда, вот, то есть там и с утра до вечера вся эта канцелярия торчала на том направлении, практически оставил залужного один на один с россиянцами с ну, обрезанными, как, как минимум обрезанными силами, которые он, в принципе, насколько мог, настолько он и продвинулся. На 15 километров мог, что ему не дали ни авиации, не дали ракет. Дали только пушки, называется. Насколько пушка бьет? На 15 километров. Ну вот он на 15 километров продвинулся. А если бы знал, допустим, или мог бы соломку подстелить, так уже не на Токмак бы двигался, а в Донецк. Вот тогда, если уже точно понимал бы заложность, что его просто обрезают, не дадут ничего, еще и заберут то, что дали, допустим, под Бахмут к Цирскому тому же, то надо было тогда просто консолидироваться в, Авдеевке, двигаться в сторону Донецка. Проломили бы в, центр Донецка, зашлись 15 километров, возможно было это делать, и сейчас бы совсем другая конфигурация фронта была. Потому здесь большой вопрос к воздействию политиков. Ну тут же вопрос какой? когда воздействуют, надо понимать, либо это по недомыслию, по скудовым или злому умы. Но это должен, должны сказать следователи контрразведки, которые должны завести по 111 статье госизмена уголовное дело и допрашивать, и проводить эти следственные действия. То есть когда кто, когда с то есть когда сдали Украину, когда договорились о капитуляции, когда договорились и кто ставил задачу по сдаче Крыма и Донбасса. А кто вел в 20 в 20 пунктов 15 пункт так сказать, невозможность военным путем возврата нашей оккупированной территории что граничит, не граничит что является капитуляцией то есть обязательства Украина берет на себя военным путем не возвращать территории. То есть от них отказывается. А это практически подтверждение нефти наших 20%. То есть это все надо разбирать. И заложено это четко понимать. Сейчас идет подготовка к капитуляции, вернее, продолжение, не подготовка, продолжение акта Стамбульского в капитуляции Украины. Подготовка к проведению некоторых юридических механизмов, юридических действий. Для капитуляции Украины заложный молчать не будет однозначно. Он тогда не смолчал, он и сейчас не смолчит. То есть и этот процесс, но ну, мы в принципе все четыре года его подвиги. Паша, Абрамовичу и Беннету и Кайца, наверное, каждый день там бедный Яковку не знают, как как замолить. Роман Григорович, ви сказали про те, що залужному є, окрім цього, ще що сказати, і ймовірніше за все, кажете, що це якби не перша, скажімо так, його заява. А якщо ми ну, я розумію, що це якби фантазувати не хочеться, але тим не менше, от про що тоді ще може заявити залужний? От мені зараз на думку приходить от мобілізація. Пам'ятаєте, там коли головком виходив і говорив про мобілізаційні плани, про те, скільки треба там мобілізувати до війська? А що вам приходить? От, на, на думку, на ваш погляд, то коли ми кажемо про якесь протистояння. Ну, на данный момент залужный он же уже не головков. То есть, на данный момент залужный, да посол в составе кабинета министров, посол Украины в Британии, получившая Гриман. Ну, то есть, там все, все правильно все это задействовано. То есть, он практически сейчас в составе исполнительной власти находится. Это кстати то, о чем мы всегда говорили: вот именно так военные должны заканчивать свою деятельность на благо Родины, то есть уже в составе госвласти, в составе, особенно в составе исполнительной власти. Естественно, уже в составе исполнительной власти, находясь в Британии, имея определенные отношения или, по крайней мере, контакты с британскими спецслужбами через военного своего атташе, естественно, получив дополнительную информацию по разным позициям, и получая в том числе информацию, которую он каждый день практически читает, потому что аналитические записки того же военного аташе, любой военный аташе ⁇ это сотрудник наших спецслужб, в основном либо службы внешней разведки, главное управления разведки, службы безопасности. То есть, получая аналитические справки от военных аташе, он, естественно, видит подготовку к капитуляции. Я думаю, вот что ему еще есть сказать, он как раз может сказать как раз об этой подготовке. Как она вся проходила, какие задачи кто получал. И без высветления, именно, то есть без подсвета именно этой капитулянской деятельности, особенно, особенно канцелярии, президентской. Ну, сложно будет, допустим, как-то вырулить. Я думаю, мы еще услышим все эти вопросы, связанные с фактами практически госизмены некоторых наших политиков. Из уст уже практически политика и как минимум сотрудника Министерства иностранных дел генерала Залужина. То есть Валерий Федорович, конечно, молчать не будет. И уж кто-кто, а он капитуляции Украины точно не допустит. Ну, в этом смысле, а тем более он же не один. У него хорошая команда, толковая, тем более те, те за десятки лет устоявшиеся отношения с военными, они дают возможность как раз опираться на них. И то, что он понимает, что у него есть поддержка, и дает ему возможность говорить об этом сейчас. Якщо вірити словам Гончаренко, який каже, що кілька днів телефонували з Офісу президента, хто тільки міг до колишнього головкома і закликали відмовитися від цих своїх слів про контрнаступ, а він не погодився. Як ви вважаєте, ну от чого тоді так боялися? Ну а діло, діло в тому, що провал практично задач. которые не выполнены были в процессе этого контрнаступления, привел к тому, что мы сейчас теряем ну, пятую часть нашей территории. Мы потеряли сотни тысяч наших украинцев, жизни украинцев из-за этого же потеряли. А естественно, если Залужный поднимает этот вопрос и конкретно показывает пальцем, кто виновен в сотнях тысяч жизней потерянной территории и почему сейчас происходит капитуляция, то ну, будут большие вопросы к инициаторам такого рода действий, как таковых. А залужный же молчать не будет. Тот же вопрос, либо залужный, либо тот, кто ему давал указания. Потому он сразу показывает, что это вопросы сыпались, там, допустим, со стороны тех же, тех же канцелярских крыс или рядом стоящих. И потому сейчас канцелярские крысы, только сейчас непонятно, кто ему звонит. Буданов ему, что ли, звонит? На данный момент. Ну, а кто сейчас офисом руководит? То есть там секретарша есть, Будановна, которая может звонить по большому счету. Или кто звонит Залужному? Честно сказать, немножко непонятно. То есть, нет полной информации. Надо же понимать, кто звонит. То есть полиция звонит. Ну, то есть руководит сейчас офисом Буданов, да? Ну, то есть он звонит, что ли, Залужному и говорит, что ему говорить или нет. Ну, я знаю Залужного ну, пошлет он Буданова по курсу русского корабля однозначно. Может, и послал, я же не знаю, если это было так на самом деле. Потому, не имея полной информации, это можно только некоторые э, варианты проговаривать. Да? То есть, если залужный будет послан, вернее, если Буданов будет залужным послом. если кто-то из-под Буданова на данный момент, там, Полисы, кто там еще оставалось по после э, этого Алибабаевича. Да все остались, там же практически э, вся эта, Баба, эта контора Алибабы осталось 40 разбойников. То есть залужный пришел на место либо бы, а 40 разбойников как было и так и осталось. Так если они звонят залужному, так куда залужный их пошлет? Туда же по курсу русского корабля. Потому, потому я думаю, может он и не, не уточняет уже, кто именно звонит, и кто-то именно названит ему из офиса канцелярии от этой крысятника, которая как была так и осталась. Тем более есть еще понимание того, что, ну, у них уже с 21 мая 24 года, но ну, не подтвержденные полномочия. Это по большому счету дядя Федор дворник может звонить и говорить: ты там смотри, Валерий Федорович, не говори там ничего, а то мы тут у нас тут плохо метется в Киеве мостовая, да, ну, то есть надо поменять метлу. Ну, а как по-другому Залужный может воспринимать, по большому счету, самозванцев, -то, если понимая эти процессы, связанные с Конституцией, а у нас парламентско-президентская республика, неподтвержденные президентские полномочия с 21 мая 2024 года, не дают, по большому счету, никакой ну, легитимности этим звонкам, как таковым. Ну, вообще, может, трубку не брать. Послал и послал. Ну, мы, по крайней мере, сейчас видим или слышим Залужного, когда он конкретно начинает говорить реальные факты. И он эти факты, он же, во-первых, все-таки сотрудник Министерства иностранных дел, он вряд ли их придумает. То есть он реальный факт, он просто не все их говорит. вот это другой вопрос. А может, их пока и говорить нельзя. Ну, то есть она, они могут быть там в определенном режиме секретности, или а до сих пор грифовка не снята, там, или ДСП, или еще что-нибудь этот, этот для, для служебного пользования, то он, он рассекречивать это не будет. Но следователем контрразведки он точно может, особенно допущенным к гостайне или, допустим, там совсекретно сведениям, он может это все рассказать. В информационное поле это, естественно, не попадет. Роман Григоровичу, ну звичайно, якби це ж Олексій Гончаренко повідомив, так ми не знаємо, правда це чи ні, лише може теоретично а, про це говорити. А скажіть, будь ласка, от можливість знову ж таки кримінального переслідування колишнього головкома, Ми ж пам'ятаємо так, справа півдня? Ну тобто роздв справа розслідування, так хто здав чонгари і тому подібне? Ну тому в цьому контексті, як ви вважаєте, чи може розпочатися якесь переслідування? Да, может, конечно, если попытаются повесить дохлых собак на кого-то, да, на допустим того же залужного, ну вот, решат повесить, снять с себя. Кто разминировал чангар? Вопрос, а кто его заминировал? Ну, вот, никто, никто не, не задавался вопросом, а кто его заминировал? И имели ли право минировать чангар э, те наши военнослужащие, которые на свой страх и риск его заминировали, потому что направление в Крым даже не было под атошной, атошной так называемой, колпаком. Что Крым, направление на Донбасс было, а Крым нет. Так а вспоминайте, кто, Верещук там верещала, разминируйте там то-то, то-то, мы там создаем какие-то хабы с Крымом. Ну, вспоминайте. То есть, кто разминировал Чангар в этом смысле? Ну, так если вот так вот, как аналитик я могу сказать, Верещук, как минимум способствовало разминированию, если он был заминирован. Почему? Потому что, объясняю, на свой страх и риск военные могли действительно что-то там заминировать. Могли? Да, могли. А после того, как приезжает туда Верещук и начинает строить хабы, угадайте с трех раз, что надо будет сделать военным, которые понимают, что у них под мостом там 10 тонн взрывчатки, а по этому мосту Верещук туда сюда болтается с херсонскими на арбузами, да, ну, носится туда и сюда. Естественно, они это все разминируют. Это я чисто утрирую для понимания процесса. Не все так просто, потому что военное положение в Крыму не было принято ни коричневой властью, ни зеленой властью, хотя Крым был оккупирован, как и часть Донбасса. Опять же, военное положение можно было вводить в Крыму. И, можно было, и нужно было водить в Крыму, и нужно было водить как минимум в оккупированной части Донбасса, если вообще не в Луганской, Донецкой области. Там бы были друг, другие э, варианты участия военных в обеспечении безопасности. И в минировании, со всем остальным. А как можно минировать э, в гражданское время, допустим, какой-то гражданский объект? Как вы его проминируете? Я вообще не понимаю, как, как наши военные, кто взял на себя такую, ну, это, это серьезную ответственность за минирование каких-то позиций. Да ему надо как минимум герою, героя Украины давать за то, что то есть, такое действие совершил в, в, принципе -то в, мирное время, если касаться юридических тонкостей. То здесь вот это вот, так сказать, дело, если оно будет уголовное открыто, и оно, скорее всего, открыто все-таки, так тогда оттуда надо начинать еще от постановки задач, или вернее не постановки задачи, не принятия военного положения по Крымскому перешейку, вообще по Крыму как таковому, по созданию тех же хабов с Крымом так называемых. Как, как Верещук могла создавать, какие хабы? Оккупированная территория она хабы создавала. Ну, то есть, вот это вопрос, и вот оттуда это все надо начинать. Понимая, что эти вопросы однозначно будут к этой зеленой власти, к шекельной, которая на основном, они же вопрос у них на карман, работали, они, естественно, могут, еще раз повторюсь, могут, я не знаю, в этой инсайдерской информации нет, но они однозначно могут, открыв уголовное дело, в том числе и давить на Залужного, на всех его генералов, которые были как-то завязаны по этим процессам. Там еще будет серьезные разборки по этим вопросам. И в Израиль, то, что они думают, они в Израиль убегут, как Миндич с Сукерманом, ну, не получится. Потому что если будут доказаны Военные преступления, а там реально военные, почему бы что, ну как минимум сотни тысяч украинцев погибли из-за того, что э, россиян не встретили и не, за, не закупорили э, Чангар. Естественно, это будет однозначное преследование, это военное преступление, а у него нет срока давности. Потому что они там не думали, что у них там Миндич с Сукерманом палатку возле стены плача поставили, они там всей толпой зеленой будут жить, так глубоко ошибаются. А израильские власти там не напасутся на биотуалетов под этой палаткой. Романе Григоровичу, слідкуємо за подіями і, зокрема, за цією так ситуацією. Аналізуємо у спільних ефірах. За що вам безмежно дякую за те, що ви приділяєте свій час глядачам і на Ютуб каналі Кутнова. Друзі, я вам нагадую, що інтерв'ю з Романом Григоровичем ви можете дивитися тут. Тому підтримайте нас, будь ласка, підписавшись на цей Ютуб канал. Тут контент на підтримку сил оборони, на підтримку України. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Романа Григоровича. Ще раз вам дякую, буду вас. Чекати в гостях. До свидания.